У Оля Куриленко играет бонд Girl. А я не знаю, может, Оля Куриленко потрясающая актриса, но это никто... Я не знаю. Вопрос такой, что я вот кастинг мой, мой фильм, если у меня есть русская, например, русский иммигрант роль, или э, у меня есть сцена в Киеве, или в Москве в моем фильме, то, конечно бы русский проблем когда я кастинг иранского полковника нет русских ролей в то все дело есть испанские роли но что в этом дело что нет есть русские роли в, в американских фильмах потому что мексика рядом и можно сыграть мексиканцев например знаете я я бы хотел, я понимаю, я, я, бы хотел ответить вам, чтобы у, у вас удовлетворило, но я это не, я не, знаю. А скажите, главный герой может быть русский? Ну, если режиссер может быть, это главный герой. Можно вопрос, кстати, на Это глупый вопрос, да.